Привет, я Мантас, Натанеля. Мы передаем большой привет Юрию из города Монаган, Ирландия. Дядя Юра, мы хотим поздравить вас с днем рождения, пожелать вам крепкого здоровья, душевной гармонии, яркого позитивного настроения, успехов во всем, и пусть ваша семья всегда остается вашей верной поддержкой. Будьте здоровы, благополучны и счастливы. Мы вас очень любим и скучаем. Юра, путь жизни тебя радует яркими, счастливыми моментами, а неприятности обходят стороной. Пусть окружающие люди ценят тебя и уважают. Оставайся всегда таким же, каким ты есть на самом деле человеком. Юра, с днем рождения тебя! Не грусти, не болей, не скучай и еще много-много раз свой день рождения встречай. С днем рождения! С днем рождения! Всего доброго! Большущий привет от всех нас! Целуем! Обнимаем! Дорогой наш мир! Годы летят, но у тебя еще масса времени для того, чтобы наделать новых, но уже взрослых и вполне осознанных глупостей. Так что желаю тебе жизни, наполненной самыми яркими событиями. Хорошо тебе, удачи, счастья, позитива, здоровья тебе. Пусть в семье тебя любят и понимают. С днем рождения, дорогой наш Юрочка, поздравляю. Но я поздравляю тебя пока одна. А скоро ко мне присоединится гость с Украины. И мы продолжим наше поздравление уже вместе. Добрый день, шановні друзі! Я приїхав з України, з міста Суми, щоб поздравити свого друга, Юрця, з ним народу речі, з Юрко. Щастя тобі, добра і всього самого доброго. З днем рождения тебя, наш дорогой именинник. Юрочка, поздравляем, здоровья тебе, удачи, любви, чтобы все твои мечты сбылись. Поздравляем. Всего самого-самого хорошего. С днем рождения. Да. Всю семью лыжников. Привет из России. В первую очередь главу семьи. Да. Ура! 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 Мы от всей души хотим тебя поздравить с твоим днем рождения. Дядю, с днем рождения, от души поздравляем, желаем здоровья крепкого, не болейте, за вас. Все дружно. Днем рождения! Поздравляем! Дядя Юра, поздравляем. Шатлар верной связи. Юра, извини, что я в таком виде, но я нахожусь в первых рядах нашего карантина, кому-то работать тоже надо. Дорогой мой девочка, хочу тебя в этот твой праздник поздравить с днем рождения, здоровья. На следующий год, чтобы мы все собрались на твой юбилей вместе. Ты для этого должен достроить дом, и чтобы мы уже все приехали в ваш новый дом. Ну, а так любить и быть любимым всегда. Целую. До встречи. Ура! Значит, земледелец. Видно, это неспроста. Ты в любых делах умелец. Ум в тебе и доброта. Пожелаем, чтобы евро твой карман облюбовал, чтобы следующий праздник ты уж в Ницце отмечал. С днем рождения. Семья Шамовых. А-а.